Посудомоечные машины Electrolux позволяют вместить до 13 стандартных комплектов посуды. Внутренний объем увеличен до 10 литров. Даже если в посудомоечной машине уже стоит посуда, изменить высоту корзины очень легко. Это можно сделать даже одной рукой. Разбрызгиватель «Сателлит» имеет особую конструкцию с двойным вращением. Это позволяет идеально мыть сильно загрязненную посуду. Конструкция посудомойки позволяет мыть даже посуду большого размера, к примеру, стекла от дверцы духового шкафа. Слайдерное крепление фасадов на новых посудомойках Electrolux позволяет решать самые сложные дизайнерские задачи. При установке посудомойки под высокую столешницу фасад может быть необходимой длины. Слайдерная дверь также идеально подходит, если вы устанавливаете посудомойку в колонну. Встроенные посудомойки работают очень тихо. Двухцветный луч на полу дает вам полный контроль над ситуацией. Красный – посудомойка еще работает. Зеленый – посудомойка закончила свою работу. Вы можете вынимать посуду. Теперь, чтобы идеально помыть посуду, не нужно ломать голову, какая программа лучше. Просто нажмите «Автофлекс» от Electrolux. Уникальный диапазон температур 45-70 позволяет вам идеально отмыть посуду любой степени загрязнения. Посудомоечная машина сама определит, сколько посуды лежит внутри, степень ее загрязнения и выберет оптимальный режим для мойки этой посуды. Время, температуру и количество воды. Программа FlexiWash – это 2 в одном. В нижней корзине посудомойка моет при повышенной температуре. Это позволяет вам отмыть сильно загрязненную посуду. В верхней корзине посудомоечная машина моет при пониженной температуре, что позволяет мыть безопасно деликатную посуду. Теперь не нужно включать посудомойку 2 раза, просто включите FlexiWash. 2 в одном.